Манул — это кот с мордочкой, которая сама по себе маленький спектакль. Она выражает недовольство миром на 100%, даже если вокруг тихо и спокойно. Каждый взгляд словно оценивает все происходящее, а зритель чувствует легкий пушистый упрек прямо в сердце. Он ленив не просто так, это искусство экономии энергии. Подняться с места кажется невероятным подвигом, подойти к еде — почти миссия для супергероя, а все остальное время он лежит, строя внутренние стратегии мирового порядка. Каждое движение Манула продумано и эпично, даже если это просто медленное моргание. Мех Манула — пушистое чудо природы. Он не толстый, он настолько пушистый, что кажется, будто каждая ворсинка усиляет эффект недовольной мордочки. В нем можно спрятать что угодно, а недовольный взгляд на фоне этого облака пушистости превращается в настоящую комедийную драму.